Слушай, есть одна песня. Która jest znana bardzo dobrze, ale też rzadko kto bierze ją do repertuaru, nie wiem z jakich powodów. Natomiast ja ją wziąłem nie dlatego, że ona rzadko śpiewana albo niedośpiewana. Ona jest dośpiewana. Ona była przez Wysockiego napisana do jednego z spektakli teatralnych w Teatrze Sowremiennik w Moskwie. I była tam śpiewana, wykonywana, natomiast jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności okazuje się, że wszystko, co w tej pieśni jest, to jest właśnie o Wysockim, o nim samym i można powiedzieć, że on w drugiej osobie napisał o sobie samym, a jeszcze nie wiedząc, że te słowa jego będą prorocze i wszystko, co w tej pieśni jest, jest o tym, co to on nie dośpiewał, nie dożył, nie dokochał, nie dożartował, nie dopił i nie do. Wziąłem ją jako pieśń otwierającą tą płytę. Кто-то высмотрел плод, что не спел. Потрусили за ствол, он упал. Вот вам песня о том, кто не спел. И что голос имел, не узнал. Может, были судьбой нелады. И со случаем плохи дела. А тугая струна на лады. С незаметным изъяном легла, он начал робко соноты до, но не допел ее ни до, не дозвучал его аккорд, и никого не вдохновил. Собака лаяла, а кот мышей ловил. Смешно. Неправда ли смешно, а он шутил, не дошутил, не дораспробовал вино и даже не допригубил, пока лишь затеял спор, неуверенно и не спеша, словно капельки пота и спор, из-под кожи сочилась душа. Только начал дуэль на ковре, еле-еле едва приступил, лишь чуть-чуть осмотрелся в игре, и судья еще счет не открыл, он знать хотел все от и до, но не добрался он ни до догадки, ни до дна. Купил, не доскакал, а звездный знак его телец холодный млечный путь локал. Смешно, не правда ли смешно, а он спешил, не доспешил, осталось недорешено все то, что он не дорешил. Ни единою буквой не лгу. Он был чистого слога слуга. И писал ей стихи на снегу. К сожалению, тают снега. Но тогда еще был снегопад. И свобода писать на снегу. И большие снежинки, и град. Он губами хватал на бегу. К ней в серебряном ландо он не доехал и не добежал беглец, не долетел, не доскакал, а звездный знак его телец холодный млечный путь.
stał. Смешно, не правда ли? Смешно, смешно, когда секунд не достает, недостающее звено, и недолет, и недолет, и недолет, и недолет. Смешно, не правда ли? Ну вот, и вам смешно, и даже мне. Конь на скаку и птица в лед, по чьей вине?